прозеклин и чай антипаразитарный. На что мне Катя сказала, придя во второй раз, я еще раз взяла прозеклин, начала пить, на что мне Катя сказала, что ты пристала к этому прозеклину? Ну, я как-то пристала, потому что я вот почувствовала, почувствовала, что что-то там может когда-то там выйти из тебя что-то. Я, естественно, мужу проповедовала. Потом я без схем, без всего, по наитию начала, что-то, одно, второе, третье, потому что все приходит методом тыка, да? Что-то там тебе кто-то посоветовал, прочитал, посмотрел. И я была крайне удивлена, я в тот вторник делала УЗИ. То есть УЗИ по циту, у меня были проблемы. И до этого года 3 тому назад на 3, по-моему, УЗИ мне поставили песок в почках, и вдруг выставляют, пишет для меня это открытие, маленькая киста в почке. И сделав вот это УЗИ, то есть другой же доктор, тот же доктор, который меня знает, я говорю, а вы мне посмотрите почки? Она говорит, да. И уже проводит описание, все посмотрела. Я говорю, у меня что-то плохо? Да нет, все нормально, есть там проблема. И вдруг, значит, я опять, а вы мне почки посмотрели, вы мне их опишите? Я, конечно, опишу. Я говорю, что там моя киста? Она говорит, не вижу. Я говорю, может, вы плохо посмотрели? Я как бы имею право задать вопрос в лоб. Она говорит, нет, я ее не вижу. То есть для меня это... большой результат. Как бы, если она вроде бы не росла, но сейчас ее нет. А что пила? Паразеклин? Паразеклин пила, чай антипаразитарный. И хлорофилл я не перестаю пить. И сейчас я, естественно, уже успела переболеть тем, чем болеют массы. Я пила чистые легкие. И хочу сказать, что чистые легкие... Здоровые легкие. Здоровые легкие. Для меня чистые легкие работают, потому что кашель был непрекращающийся. Только благодаря этому сиропу нашему я закрыла рот. Замечательно. Венера, благодарим тебя.